Когда мы еще познакомились вот, с Николаем Николаевичем Журило и с другими людьми с желтых вод, вот, это была сначала работа такая построена, это было летом в том плане, что будем. Они взяли сразу, приехали и сказали, что мы берем шефство над разведротой и начинаем восстанавливать их, в основном их вооружение и технику. Взяли сразу летом, сделали два БТРа, которые сейчас выполняют боевые задачи по сопровождению, конвоированию, вот, доставка людей, грузов на передовую. Вот, два БТРа именно 70-х находятся сейчас в районе выполнения задачи, именно в, этот самый, в районе проведения антитеррористической операции в Луганской, Донецкой области. Вот. Работа на этом не заканчивается. Николай Николаевич со своими товарищами часто приезжают и к нам туда. Мы находимся тоже как бы там в Донецкой области. Постоянно вникают в наши проблемы, в наши вопросы которые там нам необходимы, запчасти, это и жидкости эксплуатационные техники. Много очень помогли, недавно привезли нам и сол на зиму, и масла, Тосол, много инструментов для ремонта и восстановления техники, вот, устранения неполадок, запчастей. Чем эта машина там? Для, для нас, для Желтоводской организации лично такая она особенная? То есть эту машину э, было принято решение вместе с руководством части назвать именем нашего погибшего товарища нашего волонтера ивана Великого. потому что как бы ремонт этой техники приложилось ну скажем так огромная ну, огромный вклад сделала его предприятие фермерское то есть восстановили полностью капитальный ремонт двигателей там ходовой части делали силами его предприятия на предприятии этом была произведена то есть обварка антикоммулятивной решетка и покрашена. То есть вот машина, нанесена, на, боку, нанесено имя, на другой стороне машины нанесено знак желтой воды, чтобы все знали, что желтой воды участвует. Вот, значит, БТР. Что касается БТР, то да, действительно, БТР в ближайшее время тоже уйдет туда. Вот, мы сейчас думаем про порядок его транспортировки в район выполнения задач. Вот. Я скажу так, что очень сильно выручает вот это решетка, коллективная защита, которая именно держит э, кумулятивный снаряд, то есть из и гранатометов, которые стреляют, как правило, БТР, сама броня из гранатомета она не держит, а вот это дополнительная коллективная защита, которая, э, вот, сделали они, именно, видите, съемная, вот, она может сниматься, она снимается, если надо будет э, транспортировать ее на большие расстояния, чтобы она не занимала габаритные места большие, вот, она съемная, и вот уже как бы это очень-очень удобно. Вот. И порядок открытия из-за прыгивания десанта, спрыгивания, то есть там удобно, все продумано. Вот. И поэтому действительно нужны такие машины там. Вот. И мы, конечно, будем рады. Во-первых, хочу выразить большое спасибо от лица командования, от себя лично, от командования 17-й танковой бригады, коллективу, который это делает, непосредственно... Активистам, которые это делают, это и Иван Дмитриевич Великий, вот, покойный, приезжал к нам, приезжает. Человек тоже горит проблемами армии постоянно, никогда не отказывается не отказывал, когда ему звонил, что есть кричащие вопросы, которые надо помощь подвести. Вот, никогда не возникало проблем. Вот. Поэтому огромные слова благодарности за то, что Желтоводский именно Штаб очень много помогает. Я скажу большое количество техники взяло на себя. Вот как бы даже берутся за задачи, которые неподъемные, которые нам очень тяжело решить и с этим самым. Со штабом вооружения Министерства обороны нам очень тяжело решать. А вот именно желтые воды берут на себя те задачи, которые ну, в принципе, казались бы неподъемными, берут и делают, забирают машины, на такое расстояние везут с Кривого Рога, сюда тоже километраж, я знаю, ну, километров 70 сюда везут, их тут их делают, отвозят, привозят, вот, поэтому большое спасибо и за то, что проделана такая огромная-огромная работа. Так же самое в связи с тем, что вот случилось горе, вот, вот этот БТР, который сейчас они передают нам бригаду, назвали в честь их товарища, который погиб недавно, Ивана Дмитриевича Великого. Названа машина БТР-70 именем Ивана Великого. БМП-2, вот, вот это что тоже находится значит, на ремонте. Ее тоже и волонтеры криворога, и Желтых вод. Вот, значит, так же самое, вот такой же коллективной защитой обваривают эти решетки, машина становится тоже как бы неуязвима. То, что они тут делают, это должен делать завод капитального ремонта, но они сейчас переполнены, тоже работают три смены. Вот э, то, что они сейчас восстанавливают, вот эту БМП, к примеру, это должны делать заводы капитального ремонта, как бы только в заводских условиях такой ремонт. Но они взялись, хотим попробовать. Вот ну, как бы, я знаю, что все получится у них, поэтому, потому что вижу, что очень много делалось, делается и очень много стараются сделать. Валерий Николаевич, вчера в нашей школе, одной из школ нашего города, НВК Девосвит, проходил урок патриотизма. Детки передали свои рисунки, свои подделки для того, чтобы мы передали Ребятам, которые служат на Востоке в АТО, я им передаю, передаю вам эти рисунки, эти поделки, пере, чтобы не передали. Были Спасибо. Спасибо. Мы обязательно передаем. Очень много таких поделок, подарков действительно солдаты с радостью принимают поделки, поделки эти носят и вешают. Спасибо большое. Передам обязательно. Есть проблемы в плане быта, организации быта в районе выполнения задач в поле. Это и мыться солдатам, и на опорных пунктах, и на блокпостах. И надо хотя бы человеку мыться хотя бы раз там 3-4 дня. Вот. Идет зима, вы знаете, поэтому они хотят сделать нам типа полевой автобане которая будет стоять на колесной базе вот, и будет выполнять функции подогрева воды, и запас будет воды э, содержаться, и будет там... Ну, как бы удобство будет для личного состава, который находится в районе выполнения задач. Э, у нас есть такие машины полевые, но их катастрофически не хватает. И как бы то количество людей, которые сейчас находятся в бригаде, мы одной-двумя душевыми помыть не можем. Придется переоборудовать полностью, вот. поставить буржуйку, поставить бойлер, вот. И чтобы была горячая вода, душ. Вот. В принципе, человека четыре, чтобы могло за один раз помыться. Сейчас обогреваются буржуйками, как бы, очень много привозится дров именно бревна леса. Вот, роются котлованы и углубляются, вот, ставятся типа вот таких вот будок. Вот, дает выделяет государство именно снимает демонтирует с машин которые сейчас не эксплуатируются стоят на складах базах и арсеналах вот воинских частях демонтируют привозят ставят там внутри буржуйка топится и как бы ставится еще в землю земле теплее перезимовать именно не наверху не сверху земли а вкапывается на 2-3 метра в глубину так чтобы она стояла там но ну, теплее и соответственно типа траншеи прокладывается туда как бы для того чтобы там там, спать могли и так дальше То а бишь, -то... боевая позиция она остается э, как бы на том же месте вот единственное что жилье где отдыхает личный состав они себе строят вот такого макара, обязательно углубляясь, и чтобы их не достало градом, еще делают землянки, в виде землянки накрывают либо бетонными плитами, либо накрываем бревнами в три наката, в два, в три наката. И вот желтоводские к нам приезжают, постоянно надают разную помощь, как бы сейчас там, вот опять же, если упомянуть разведроту, то разведрота полностью переодета желтоводскими волонтерами, вот там особый цвет камуфляжа привезли, они отличаются, я их даже вот у Николая Николаевича спрашиваю, они говорят, да, это наш цвет, который именно такой цвет определенный камуфляж, теплые вещи они привозили, там резиновую обувь, теплые вещи, теплую обувь привозят, вот, и как бы людям, ну, это надо действительно, потому что, ну, Холодное. А чем еще можно дополнить список? Вот обычно желтоводец может принести в штаб. Значит, на блокпостах существуют проблемы это с одноразовой посудой, с теплыми вещами. Одноразовая посуда, как бы любые, любые примусы, отопительные приборы и так дальше. Но такие вещи нужны как бы, на блокпостах. Значит, что вот эти машины? Значит, эти машины сделаны для 39-го батальона территориальной обороны Днепропетровского. Значит, в нем на данный момент служит 10 желтовод. Вот находится. Значит, одна машина газон, и вторая – вот Nissan Navara купленный, переделанный, значит, для нужд бойцов оттуда.